Здравствуйте! Я рада вас приветствовать на канале Обзорно не зазорно. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем огромный привет! Мы сегодня поговорим о влогах канала Семья Колесниковых. Я благодарна всем, кто ставит лайки, пишет комментарии, подписывается на мой канал, на мой YouTube канал и на мой Telegram канал, который так и называется Обзорно не зазорно. Кстати говоря, у меня там есть еще и чат, поэтому присоединяйтесь, поговорим. Ну, а мы переходим к влогам канала Семья Колесниковых. Света решила приготовить что-то необычное на обед. И как вы думаете, что необычное для Светы? Ну, для всей семьи Колесниковых, я так понимаю, это пельмени. Та-дам! Ну и, конечно же, салатик. Ну, конечно, возможно, для них это и не совсем обычно, не совсем привычно, потому как у них пельмени, ну, не часто бывают, да, будем так говорить. Но, в принципе, пельмени это что-то ординарное, да, это абсолютно все обычное. Но Света считает иначе. Необычным я бы, конечно, назвала поедание улиток. Но для Колесниковых, видите, пельмени это необычно, а поедание улиток, что они там еще ели, пили, они пытались попить кокосовое молоко, да, кокос они, помните, как пытались разбить. Потом, что у них еще было? У них были креветки королевские и так далее, и так далее. Авокадо, да, вот Света говорит, я больше люблю есть авокадо чуть ли не ложками, да, вот на хлебе я еще не мазала, ну тоже неплохо. То есть вот это все для Колесниковых считают обычно, а вот пельмени необычно. Ну и салатик. Салатик, я думаю, тоже обычный. И Света вдруг заявляет, хочется чего-то легонького. Вспомнилась мне роль Мягкова в фильме «Служебный роман». Легенькой такой промышленности. Так вот и пельмени, видимо, понимание Светы, легенькие такие вот они. Да, абсолютно не тяжеленькая такая вот пища. Легенькая. И вот вы знаете, снова у Светы живот. Уже я не знаю, не устала ли Света его привязывать, отвязывать, но тем не менее он есть. Дарина, пока Света нам рассказывала, что и как она хочет приготовить легенького и необычного, стоит перед Светой с игрушкой на голове. Да, с тигренком-альбиносом. И стоит она и кривляется. Я так понимаю, что Дарина нам показывает театр. Опять же, театр в понимании Колесниковых. Потому как там Леша говорил о том, что в театре только кривляются. И вот Дарина была актрисой, я так понимаю, Погорелого театра. Света продолжает вещать. Говорит, иногда у нее причуды бывают. Да. Почему причуды в этот раз? Потому как не хотела она есть с утра. И вспомнилась сразу. Девушка, вы к нам одна? Нет, я с причудами. Так и Света тоже не одна, у нее есть причуды. Иногда, правда. Ну вот. Режет она маслину в этот самый салатик, который вот к легким пельменям. Угу. И почему-то называет их оливками. Не понимаю, почему. Но с одной стороны так, а с другой стороны, насколько я знаю, во всем мире, кроме России, называют оливки оливками в любом виде. Или они зеленые, или они черные. Там вообще не имеет никакого значения, да. Но в России принято называть, и в странах постсоветского пространства, да. Если они черные, то они маслины. Если они зеленые, то они оливки. Но Света почему-то, Света остается Светой, что и говорить. Она все перепутала, как всегда. Но это, кстати говоря, не самый большой ее прокол. Света обычно не называет вещи своими именами более серьезно. Например, она плиту никогда не назовет плитой. Она ее называет печкой. Чашку никогда не называет чашкой, она ее кружкой называет. Но зато салатницу она очень даже герно называет чашкой. Да, я просто в шоке от Светы. Пошла Света в холодное помещение. Говорит, в этом помещении намного прохладнее, чем в доме. Я так думаю, что в том помещении намного холоднее. Просто там откровенно холодно, чем во всем доме. В доме просто холодно, а там просто колотун, мороз. И вот в этой самой прохладной комнате, да, в этом прохладном помещении, в холодном помещении, Света взяла 3-литровую банку варенья. И говорит, вот угостили нас, я подозреваю, что-то яблочное варенье, ну не знаю. И в этой же комнате была бабочка на этой банке с вареньем, на крышке. Ну, Света так и перенесла это все дело на кухню, и бабочка ожила. И вот она летает по кухне, Света говорит, вроде нормально, там все у нее ножки, крылышки, ничего не повреждено. Бабочка отогрелась и стала летать. Света говорит, может, ее выпустить на улицу полетать? Ну, нормально. Хорошо, что не хватило ее ума выпустить ее в декабре месяце на улицу.
Вот. Ну, а Дарина, увидев бабочку, говорит: о, какая она, какая желтая. Ну, какая же она желтая, Дарина, оранжевая она. Да, там были желтые какие-то пятнышки, но в основном бабочка оранжевых тонов. То есть, из чего я могу сделать вывод, что Дарина цвета в свои 5 лет не знает. Не знает Дарина цвета. Я так думаю, что до сих пор говорит, что ее буква дерево. Не знаю, давненько Колесникова не спрашивали, на какую букву начинается имя Дарина. Но очень часто Дарина говорила: ее буква дерево. Дальше Света нам вещает о том, что пшеная, геркулесовая, овсяная каша с молочком планируется, кроме всего прочего, на обед. И вот я так и не знаю, то ли это будет пшеная, то ли овсяная каша. Ну вот у Светы что-то вот такое необычное. Пшеная, геркулесовая, овсяная. Лук проращивает Света в воде, да. И почему-то решила, что в воде он будет расти лучше, чем в земле. Хотя рядом у нее есть лоточек с луком, который растет в земле. Уж не знаю, может быть, так меньше заморочек, скорее всего, да. По этой причине Света решила не заморачиваться больше землей и как-то вот все ограничится водой больше. Зуб, говорит, надо делать срочно, Свете. Ну, понятно, тебе как что-то заболит, так надо срочно бежать к врачу. Понятное дело. Надо лечить, говорит, обязательно. Ну да. А детям, детям как детям. Не совсем обязательно, не совсем срочно. Помнится мне ближе к Новому году, к прошлому Новому году, Виталина заболела, Настя заболела, девочки не могли голову вообще поднять от подушки. Ничего, никто даже врача не потрудился вызвать. Потом, правда, уже когда девочки сами по себе пошли на поправку, Колесниковы как могли их лечили народными средствами, вроде как чуть-чуть стало полегче девчонкам, вроде как какого-то доктора все-таки вызвали. Но я почему-то до сих пор не уверена в том, что это не был какой-нибудь актер или какой-нибудь сосед или какой-нибудь друг семьи Колесниковых. Очень сомневаюсь, что это был настоящий доктор, настоящий педиатр. Потому как врачи Колесниковым не заходят. Ну и Колесниковы, кстати говоря, крайне редко своих детей к врачам водят. Ну, а дальше Света говорит, что надо лечить срочно зубик. Конечно, она пойдет обязательно к врачу. Но предварительно, конечно же, она пожарит мясо и приготовит его с тушеными овощами. Вот так. Света. Говорит, наверное, будет вкусно. Ну, наверное, будет вкусно. Не знаю, Света. Если ты рагу с мясом как-то вот считаешь новым каким-то блюдом, то тут тоже, я думаю, что-то необычненькое будет для твоей семьи. С одной стороны. С другой стороны, пусть сначала съедят пельмени необычные, а потом уже будешь необычным их кормить мясом, жареными тушеными овощами. Вот, распаковка посылки из Василька. Пришел халат в Свете с запахом. Синий такой халат. Говорит, не очень тепленький, но уже такой, какой есть. Ну, Света шутит с запахом. С запахом, думаю, у них все. У них вся еда, которую Леша приносит, ну, вся с запахом. Поэтому срочно надо подвергать термической обработке. Вот. И вообще запах в семье, не в семье, а во дворце Колесниковых, я думаю, витает тот еще. Ароматы, как говорит Света, витают. Потому как не проветривается их дворец. Откровенно не проветривается. И Света говорит, очень хорошо, что теперь у нее есть такой халат с запахом, мол, не надо думать про пуговицы. Ну, действительно. И ходит она по этому дворцу, примеряет она этот халат, и вокруг нее бегает Дарина. И так хочет, так и норовит открыть этот халатик, да, распахнуть его полочки. То с одной стороны подбежит, то с другой, то кругами стала бегать вокруг Светы. И вот так и норовит. Я думаю, ну уже распахнула бы на этот халат, посмотрели бы мы все на этот накладной живот. И уже все успокоились бы, точно знали бы, что Света не беременна. Мы утвердились бы в своих подозрениях. Но нет, Света так, нет, Дарина, нет, аккуратно. И так завязала этот халат прям под грудью. Так, чтобы подчеркнуть этот самый живот, который у нее то исчезает, то снова появляется. Кроме халата из Василька пришла еще, как Света думала, подушка, но нет, пришло одеяло и покрывало. Покрывало точно такое же вот в сотах, да, вот таких вот синих тонов. Синие, может быть, даже коричневых, что ли, да, оранжевых. В общем, точно такое же, как и Леша заказывал. И Света говорит, вот, тут постелим на Новый год.
А Никита говорит, ну что, будет теперь 2 одинаковых покрывала? Света говорит, мол, да. Ну хорошо. 2 так 2. Тоже вот в едином стиле, почему бы и не оформить все диваны. Потому как то, я так понимаю, на тот старый диван они постелили, который Леша привез неведомо откуда, который надо было сначала, как Колесников говорили, мы его подвергнем химчистке, только потом можно будет его как-то использовать в быту. Ничего они не сделали, они его даже не пропылесосили, насколько я поняла. В общем, да, накрыли они это дело покрывалом и на этом успокоились. Хотя очень долгое время этот диванчик был без всяких покрывал. И теперь вот на большой диван тоже они купили точно такой же расцветки. Это покрывало купили. Тоже громко сказано. Заказали. Это Леша написал в названии, что мы купили приобретение. На самом деле, конечно, это все на заказ пришло, да, на обзор. Вот. Ну и дальше дети на кухне. Делаю бутерброды. В основном показали нам Никиту. Говорит, вот кетчуп, помидорка, огурчик, корейская морковка. Вот такой бутерброд. Света говорит, это самое просто. Вот так. И понимаете, как хотите. Это самое просто. Ну, а дети, после того, как подкрепились, пошли во двор. Пошли во двор разгребать снег. И вы знаете, Света нам их показывает через окошко. То есть она даже не потрудилась выйти на крыльцо. Он, правда, потом вышла. Для чего? Для того, чтобы передать камеру Никите. Да, орудие труда. Иначе не заработаешь, не поешь. Да, видимо так. Ну вот Анжелика и Настя снег на улице расчищают из-под сарая теперь. Света говорит, вот накидали они, мол, сверху, теперь пусть это дело разгребают. Да, действительно, бедные эти дети. Кстати говоря, Виталина, пока вот была распаковка этого самого сырка, кашляла просто ужасно. Такой прям лающий кашель. Ну, а Свете до этого, конечно, никакого дела нет. И Колесникова искренне считают Виталину абсолютно здоровым ребенком. Это остальные болеют. А Настя и Виталина здоровые. Ну да. И вот Настя и Анжелика теперь вот на улице снег чистят. Максим что-то в сарае делает. Ну, как всегда, истопник, бедный тот ребенок. Ну, а Никита говорит, у меня руки все в снегу. Что Максим так рявкнул, мол, ты вышел играться, не помогать, мол, от того у тебя руки в снегу. Понятное, мол, дело-то снежки лепил. Я так подумала, ничего себе, Максим рот раскрывает. Это что, получается, Леша заменитель? Пока Леши нет, Максим за главного, или как это понять? Когда Леша есть, Максим слова не скажет, его не видно и не слышно, тише воды ниже травы. Как только Леша за порог, Максим перенимает его обязательства, что ли, обязанности. Даже не знаю, есть ли такая обязанность рявкать на своих домочадцев. Но, тем не менее, его манеру поведения, его стиль поведения тут же перенимает Максим. Ну, не знаю, нормально ли это, но Света Максиму замечания не делает, поэтому я так думаю, что в семье Колесниковых это воспринимается абсолютно нормально. Виталина батут чистит, то есть чищает снег с батута. И, вы знаете, очень мне стало жалко этого ребенка. Стоит она в этом снегу. Только что я говорила о том, что она кашляет таким лающим кашлем, сухим. И в этом снегу она. И это огромная лопата, этот огромный батут, это маленькая Виталина. Это надо видеть. Это такая картина вообще не для слабонервных. Бедная девочка. И пытается разгрести снег, у нее не получается. Почему? То есть она по бокам уже разгребла, вот в середине этого батута снег превратился в лед. И сколько Виталина не пыталась лопатой поддеть, не получалось ничего. Ой, потом она стала, бедно, села уже на этот батут и стала руками по кусочку, как у нее это получалось, эти куски льда как-то сбрасывать с этого батута. Наконец-то пришел Никита ей на помощь, и куски льда он стал как-то откалывать побольше и тоже сбрасывать вниз с этого батута. Ну, кошмар какой-то. Задубел снег. Никита говорит, это лед. Ну, а Дарина что? Дарина ходит вокруг этого батута и снимает. Ну, хорошо, хоть так. Хоть Никита пришел, помог разгрести. Если Света не помогает, Леша не помогает, Максим тоже чем-то занят, то хотя бы Никита помог Виталине разгрести этот вот завал снежный, да, ледяные глыбы с батута. Хоть так. Ну, вот таким получился у меня обзор влога канала Семья Колесниковых. Если он вам понравился, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.